Убийственный белый наряд. Плащ, который каждый вождь надевает перед боем насмерть. Вождь. Только не умирай. Доручены. Начинаем вторую половину второго круга. Против чемпиона мира по боксу в тяжелом весе Яна Макгрегора выступит лидер байкеров Сиба Тихару. Разница в силе очевидна. Пожалуй, подобную схватку мы увидим впервые. Что ж, мы полны внимания. Здорово. Ты чё, самый крутой боксер? Типа, представляешь весь мир? А я тут представляю всю Японию. Ну и раз мы оба тут что-то представляем, давай драться без поблажек. Что делает Тихару? Только вот с этим разберусь. Какой кошмар. Он бьется головой даже нет лицом, а загипсованную левую руку. Он разломал гипс. Он мог воспользоваться им как оружием, но решил его выбросить. Так держать, лидер! Чемпион — это полная фигня! Сделай его, вождь! Сейчас я вам покажу чудо! Начали! Сиба взлетел! Макгрегор сбит с ног. Да! Я уже вижу, как он победит! Невероятное зрелище. Чемпион мира сдает под напором байкера. Неужели это чудо? Тихару, ты супер! Но что это? Сиба нападает на Макгрегора с гипсом, который сорвал себя. Это нарушение нашего единственного правила. Чемпион! Ты грязно дерешься, Сиба! Как тебе не стыдно? Девчонки. Вы все просто девчонки. Чувак, чемпион мира. Такая штука ему как слону дробина. Поразительно. Макгрегор встает, словно ему все нипочем. Невероятно. Ну, я же говорил. Пыль в глаза? Сиба определенно напрашивается на дисквалификацию. Остановите бой! Зачем тебе эти детские фокусы? Японский драчун, ты же понимаешь, что меня и пули не свалит. Или ты этого не осознаешь? Хозяин, ему полагается засчитать поражение. Погоди, что это такое? Эй, разуй глаза, чемпион. Что мы видим? Сиба связал свою ногу и ногу Макгрегора своим шарфом. Неспроста. Совсем как в тех смертельных битвах на причале. Тех самых, которые вождь никогда не проигрывал? Он победил. Нет, он уже победил. Да. Он победил! Вы собираетесь закрыть глаза на этот произвол? Хозяин? Если Макгрегор скажет хоть слово против,
Сиба Тихару тут же засчитает поражение за нарушение правил. Болельщики Сибы не сомневаются в его победе. Что эта уверенность может означать? Тут определенно что-то не так. Со связанными ногами некуда бежать. Какой смысл так сильно себя ограничивать? Непонятно. Ханаяма-сан, Этот Тихару. Теперь все просто изумительно. Мне уже надоели твои игры. Макгрегор нападает, но Сиба не отступает ни на шаг. Что это означает? Извиняй, чемпион. Драться с тобой по-другому я просто не могу. Получай. Он словно играет с ним в Аятори. Нокаут. Макгрегор в нокауте. И ему пришлось несладко. Сэм, останови бой. Он не оставит на чемпионе живого места. раз, два, Кто? три, Кто считает? 4, 5, На арене не считают до 10. 6, Кто считает? 7. 8. Ну как, сынок, очнулся? Знаешь, кто я? Да, король бокса Джонни Ли Донован. Джонни Ли Донован. В начале 20 века, когда бокс превращался из кулачной борьбы, где дрались голыми руками, в вид спорта, где надевали перчатки, он был чемпионом мира и в борьбе, и в боксе. Он считался сильнейшим. Его боялись, его уважали. Его рекорд — 44 победы, из них 33 нокаутом, при одном поражении. Мне больно на тебя смотреть. И ты называешь себя чемпионом мира по боксу, да еще в тяжелом весе. Послушай меня, сынок. Быть чемпионом по боксу в тяжелом весе значит быть сильнейшим на свете. Не сдаваться, не отступать. Давай, сынок, в бой! Сэм, останови бой! Спасибо, Джон. Что? Сам бог бокса сейчас с ним. Что же это? Макгрегор поднялся на ноги. Вот тогда, ах ты! Он перехватил его. Макгрегор перехватил шарф. У Сибы неприятности. Макгрегор наконец демонстрирует свой железный кулак. Это очень похоже на месть за все причиненные побои. Сиба Тихару повержен. Бой окончен. Отлично, чемпион. Простите, что заставил волноваться. Снимите перчатки. Джонни Ли Донован, наверное, тоже очень рад. Вы тоже его видели? Все так же. Совсем как тогда. Это значит, что я смогу. Боец! Баки!
Что ты сказал, а? Чё, глохли, что ли? Я сказал, что вам всем недоноскам конец. Ах ты! Мочите его, ребята! Что, уже все? Сдохни! Что такое? Чувствую, как силы наполняют меня. Непривычное ощущение. Прямое попадание лоб в лоб. Сиба Тихару не терял сознание. И теперь он атакует с дьявольской силой. Неужели ему удастся выиграть? Теперь все не так. Это уже не бокс. Что? Макгрегор срывает с себя перчатки? Сколько раз эти кулаки выручали меня в бруклинских трущобах. Да, я обязан им всем. Они мое оружие. Самое верное оружие. Без перчаток, которые стесняли его движения, Макгрегор будет драться голыми руками. Это говорит о многом. Голыми руками решил подраться. Да, на улицах только так и дерутся. Вперед! Кулаки Макгрегора острые, словно лезвие ножа. Вот, значит, каким ужасным оружием могут быть простые кулаки. Сиба в безвыходном положении. Как больно. Думал, что глаза из орбит вывалятся. Но ты сделал большую ошибку. Ты выкинул перчатки, свое самое страшное оружие. О нет, железный кулак Макгрегора сокрушен! Нет! Полотенце! Тренер Макгрегора бросает полотенце. Это может означать только одно. Макгрегор проиграл! Стойте! Тебе бросили полотенце. Но хочешь ли ты сам продолжать? Отвечай. Я жду. Простите, мистер Токугава. Простите его. Сэма. Он уже начинает стареть и, наверное, решил, что здесь боксерский ринг. Макгрегор. Ясно. Но если ты продолжишь, то рискуешь навсегда распрощаться с боксом. Ты готов к этому? Сибу сейчас не тревожит его будущее. Не должно оно тревожить и меня. И к тому же, если Сиба Тихару представляет Токио, то я сейчас представляю Бруклин. Я буду продолжать бой. Буду драться. Продолжайте. К черту. Все к черту. Если ты, бандюга, представляешь Бруклин, то я поддаваться не буду.
Ну что, посмотрим, кто круче. У тебя получится, вождь! Знай наших! Вождь! Они опасны против чемпиона мира? Вот так, а? Без фокусов. Это будет честный бой. Предлагаю сделать этот поединок противостоянием Японии и США в борьбе за титул сильнейшего. Боже ты мой! Кто бы мог подумать, чемпион мира по боксу и лидер байкеров не глядя лупят друг друга. Какое зрелище! Непрофессионал легко выдерживает сильнейшие в мире кулаки. Он не сдается, он продолжает бой. Какой накал страстей! Зачем они это делают? Вождь! Не надо, он тебя убьет! Убьет, вождь! Мы видели, какой ты храбрый. Ты уже показал нам чудо. Пожалуйста, вождь! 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 Парни, хватит реветь. Думаете, я проиграю этому слабаку? Вождь! Не забывайте, я здесь представляю нашу славную нацию. Значит, я вам как отец родной. Может, я его и не сделаю, но раз я вас представляю, бояться он меня точно будет. Вот так-то. Он великий чемпион, но это еще ничего не значит. Это меня не остановит. Не остановит! Что происходит? Тренер Макгрегора выскакивает на арену. Это серьезное нарушение правил. Поединок окончен! Победитель Сиба Тихару! Вождь! Какая концовка! Чемпион мира по боксу Ян Макгрегор побежден! Победитель далекий от боевых искусств Сиба Тихару! Невероятно! Поразительно! Удивительно! Я еще могу драться! Ты победил, вождь! До самого конца его поддерживала лишь невиданная смелость. И именно в его смелости скрывается невиданная сила. Сила, недоступная другим бойцам. Это что-то потрясающее. В обществе его могут презирать, ненавидеть, но, по-моему, в нем есть что-то святое. Он мученик от боевых искусств.